Рады, что вы пришли на нашу презентацию. Я представляю издательский дом «Миф». Сейчас откроется презентация, вы увидите наш логотип. Мы выпускаем полезные книги. В каждой книге вы найдете для себя что-то новое, какую-то новую пользу. И я представляю подразделение «Миф комиксы». Наши комиксы есть и для взрослых, и для детей, и они очень сильно отличаются от тех комиксов, о которых вы сейчас подумали. У меня кликер. Например, сегодня мы будем рассказывать вам об Алексе Алисе и комиксе «Звездный замок». То, что вы видели сейчас на видео, это те картины, которые вы видели, это не компьютерная графика, это рисунок на бумаге. На каждый такой рисунок у Алекса уходит дня по 2. И сегодня он вам расскажет о своем творчестве и о нюансах того, как он рисует, что он делает для того, чтобы получить достойный эффект. Мы презентуем его книгу «Звездный замок». Комиксом даже не очень поворачивается назвать это произведение, потому что это и художественное произведение, и произведение искусства два в одном. По сути, это такой приключенческий роман о путешествии в XIX веке мальчика и его друзей, его родителей по межпланетной системе. В прошлом году мы выпустили первые 2 тома, и буквально вот вместе с французским издательством, с оригиналом, мы успели выпустить продолжение этой серии, 3-й и 4-й том. Встречайте, пожалуйста, Алекса Алиса. Он расскажет вам подробнее. Merci. Je suis très heureux d'être ici pour vous présenter mon travail sur le Château des Étoiles. Здравствуйте, спасибо, что пришли. Мне очень приятно представлять сегодня мою работу «Звездный замок». C'est donc une bande dessinée. Je fais l'écriture, le dessin et la couleur. Et je vais essayer de vous présenter un petit peu d'abord l'univers, un petit peu l'histoire, pour que vous sachiez un petit peu de quoi il s'agit. Et puis après rentrer dans effectivement comment je travaille. Et je vous invite à lever la main et pas hésiter à interrompre si vous avez des questions pendant la présentation. Et puis peut-être qu'on prendra aussi des questions à la fin. Я одновременно и сценарист, и художник, и колорист этой серии, то есть я ее делаю от начала до конца. Серия устроена циклами по 2 тома в каждом. Я вам сначала расскажу немножко о вселенной, в которой происходит это действие, чуть-чуть расскажу о сюжете и о персонажах, и о том вообще, как я работаю. И если у вас будут по ходу беседы возникать вопросы, можете не стесняться, задавать их сразу. Я с удовольствием на них отвечу, и не обязательно для этого ждать окончания моего выступления. Je suis désolé pour le caméraman, mais je pense que je vais me lever en fait. Pardon? Je suis désolé pour le caméraman, mais je pense que je vais me lever. Я должен извиниться перед оператором, боюсь, что мне сейчас придется подняться. Ok, donc le Château des Étoiles raconte, c'est une histoire fantastique et de science-fiction qui raconte la conquête de l'espace telle qu'elle aurait pu avoir lieu au XIXe siècle si l'espace avait été tel qu'on l'imaginait à l'époque. «Звездный замок» — это фантастическая история, которая рассказывает о покорении космоса, но о покорении космоса глазами людей XIX века, то есть таким образом, каким они себе представляли космос в то время. Donc vous allez reconnaître effectivement un contexte historique relativement réaliste. Peut-être allez-vous reconnaître voilà, certains des décors de la série. Sauf que, comme dans une histoire de Jules Verne, il va y avoir une invention extraordinaire qui va permettre aux héros d'aller explorer le ciel et l'espace. При этом события книги разворачиваются на фоне реальных исторических событий и реальных городов и стран. Вот на крайнем справа кадре, я думаю, что вы узнаете некоторые архитектурные строения, но с той разницей, что действие все-таки в духе Жюль Верна развивается, соответственно, здесь возможны всякие самые невероятные приключения, путешествия и изобретения. Voilà, donc je commence mon travail par bon, déjà une idée bien sûr, et puis après un assez important travail de documentation historique. Donc vous avez là une partie de ma collection de livres de l'époque. J'ai d'abord donc un travail de recherche autour de ce que je vais faire, et puis vous allez découvrir au fil de la présentation que je me permets d'employer des lieux réels, mais aussi des personnages historiques dans cette histoire.
Работа моя устроена таким образом. Сначала, безусловно, нужна идея. И как только ко мне пришла идея этой серии, я уже сел за работу, но поскольку она была основана все-таки на реальном историческом бэкграунде, мне нужно было сначала как следует изучить эту эпоху, для чего я полностью погрузился в изучение литературы и той эпохи. И вот вы видите слева часть моей огромной коллекции книг, изданных в XIX веке, к которым я обращался за справкой, поскольку здесь действуют реальные исторические персонажи, помимо выдуманных, и мне нужно было понять, как описывать и рисовать эту эпоху. Alors pour vous donner juste un petit aperçu de l'histoire, on va commencer le récit avec Claire Dulac, qui est une aventurière et une scientifique qui va tenter de battre un record d'altitude en ballon pour mettre en évidence l'existence de l'éther, qui était cette substance dont on pensait à l'époque qu'elle remplissait le vide spatial. История начинается с вот этого разворота. Мы видим Клэр Дюлак, внизу правый кадр. Это женщина, путешественница, исследовательница, ученый и воздухоплаватель. Она собирается побить мировой рекорд по подъему в высоту на воздушном шаре. Et donc elle va se lancer dans cette expédition avec le matériel le plus moderne de l'époque, et elle a son détecteur à éther. Et quand elle va atteindre les 13 000 mètres, et il va y avoir des phénomènes étranges, et en fait elle va découvrir l'existence de l'éther. Donc c'est là qu'on comprend dès les premières pages qu'on n'est pas tout à fait dans l'univers qu'on connaît, mais il va y avoir un accident. Ее цель основная, помимо установления рекорда, это она поставила себе задачу обнаружить таинственное вещество эфир, некая субстанция, в которую в XIX веке очень верили, думали, что существует действительно такое непонятное вещество, позволяющее открыть неисчерпаемый источник энергии. И вот в процессе подъема, поднявшись до высоты 13 тысяч метров, она вдруг понимает, что эту субстанцию она обнаружила, поскольку ее воздушный шар был оснащен по последнему слову современной ей техники. То есть все, что к тому времени было придумано учеными для исследовательских работ, она этим обладала, и на ее шаре стояло все необходимое оборудование. Et tout ce qu'on va savoir, c'est effectivement que son carnet de bord retombe sur Terre et vient s'écraser sur Terre dans un endroit mystérieux à côté d'un château dont on apprendra plus dans les pages suivantes. Но в процессе открытия этого эфира с воздушным шаром произошла катастрофа. И единственное, что успела сделать Клэр Дюлак, это сбросить вниз на Землю капсулу со своим бортовым журналом, где были записаны все происходящие вокруг нее события. Эта капсула упала неподалеку от одного таинственного замка, о котором мы сейчас поговорим чуть подробнее. Et donc on va suivre à partir de là les aventures du fils de Claire, le jeune Séraphin qu'on aperçoit ici, pas très grand, désolé, qui va se retrouver donc avec son père dans une quête qui va passer par donc la construction d'un engin volant. Et puis à partir de là, on va aller explorer l'espace, on va aller sur la Lune, et puis le secret de la construction de ces machines va se répandre, et d'autres puissances vont se lancer à l'assaut des cieux dans les tomes suivants de l'aventure. Но вот эта вот короткая история с подъемом на воздушном шаре Клэр Дюлак — это на самом деле введение. Основной сюжет, основная фабула начинается именно с того момента, как некто обнаружит капсулу с ее бортовым журналом. И тут мы знакомимся с главным героем серии, сыном отважной воздухоплавательницы по имени Серафин. Вот вы видите его внизу. И его отец, соответственно, муж пропавшей исследовательницы, выдающийся профессор, ученый, конструктор летательных аппаратов. И эти летательные аппараты позволят героям путешествовать в космосе, летать на Луну, на Марс и так далее. Alors, ce qui est intéressant dans cette histoire, c'est qu'on va effectivement aller explorer les planètes du système solaire telles qu'on les imaginait à l'époque. Donc, comme on voyait que Vénus était plus près du Soleil, par exemple, Vénus, on voyait qu'il s'était couvert de nuages, on imaginait donc, comme il faisait chaud qu'il y avait des nuages, que c'était une jungle. И
Интересно прежде всего то, как представляли себе планеты в Солнечной системе люди того времени, потому что мои персонажи исследуют именно планеты в том виде, в котором их представляли люди 19 века. Например, Венера. Вот здесь я попробовал себе представить, как думали о Венере люди 19 века, а думали они о ней так. Поскольку Венера, полагали они, расположена ближе к Солнцу, и она укрыта туманом, что чистая правда, соответственно, скорее всего, там расположены какие-то тропические джунгли. Et de l'autre côté donc, du système solaire par rapport à la Terre, on commence à ce moment-là à observer la planète Mars et on croit voir à la surface des lignes rectilignes qui sont en fait un effet d'optique, mais ça on ne le savait pas à l'époque, qui vont suggérer l'existence de canaux et donc d'une civilisation très avancée capable de construire des canaux pour irriguer la planète. Donc là aussi, quand les personnages vont arriver sur Mars, je vais m'inspirer de cet imaginaire scientifique de l'époque pour créer cet univers. Если считать от Солнца и относительно Земли, ближайшей к Земле планетой ближе к Солнцу является Венера, а с другой стороны это Марс. В то время люди как раз в 60-е годы 19 века начали наблюдать за Марсом в телескопы, и они обнаружили прямые линии на нем какие-то, которые они приняли за каналы. А раз подумали они на такой планете отдаленной достаточно есть каналы, значит, скорее всего, их построила какая-то высшая раса, то есть они были уверены, что на Марсе обитает высшая раса разумных существ, раз уж она дошла до такой степени цивилизации. И мне было очень интересно изобразить Марс и представить себе лично его таким, каким его представляли себе современники моих персонажей. Voilà, donc c'est là qu'on va revoir effectivement les personnages historiques que je me permets d'utiliser dans cette histoire, comme le roi Ludwig de Bavière ou l'impératrice Élisabeth. Как я уже говорил, в моей истории действуют и реальные исторические персонажи. Вот вы их видите здесь. Слева это король Людвиг Баварский, а справа императрица Австрии Елизавета. Et puis pour rendre cet univers le plus réel possible, parce que c'est quand même un univers de fantasy très éloigné de ce qu'on connaît aujourd'hui, je me plonge donc non seulement dans la documentation historique, mais aussi dans la création de tout ce qui va faire la spécificité de ce récit, par exemple les scaphandres, et j'ai eu le plaisir de pouvoir effectivement les faire réaliser pour leur donner une réalité supplémentaire dans mon travail de dessin de cette histoire. А поскольку история все-таки фантастическая, и более того, она рассказывает о мирах, о которых сегодня мы уже понимаем, что они выглядят не так, как думали люди XIX века, то есть она откровенно вымышленная, но для того, чтобы сделать ее более правдоподобной хотя бы для меня лично, мне было важно попробовать как-то материализовать мои идеи, мои рисунки, поэтому я попросил своих друзей по моим чертежам сделать некоторые технические приспособления, которые используют мои персонажи, в частности, космические скафандры и какие-то иные приспособления. Сейчас вы увидите, какие. Donc c'est vraiment un univers qui a tendance à sortir des cases de bande dessinée. Je travaille aussi l'illustration, la peinture, et il y a aussi un travail de maquette. Alors je travaille avec des artisans qui font exister cet univers en dehors des cases. Là vous voyez mes premiers croquis. Я, поскольку занимаюсь не только комиксом, но еще и иллюстрацией, и я вот для большей правдоподобности моей истории я попросил с помощью своих, опять-таки, друзей сделать мне макет космического корабля, тоже одного из главных, можно сказать, персонажей истории, на котором герои покоряют космос. Вот вы видите, это мои первые наброски этого корабля. Et puis, je vais poursuivre le travail pour là aussi donner une réalité physique à ces engins. Ce qui va permettre de les rendre beaucoup plus réalistes et crédibles dans l'histoire. Но мне было недостаточно остановиться именно на рисунке. Сейчас вы видите уже законченный вид изображения, поэтому я решил, что мне будет необходима реальная трехмерная модель этого корабля, которую я могу порисовать в любых нужных мне ракурсах, не ошибаясь. Et voilà, donc tout ça me sert effectivement à rendre les appareils crédibles quand ils vont apparaître dans la bande dessinée. И эта модель позволяла мне всегда с большой достоверностью изображать летательный аппарат.
Alors voilà, donc là on va voir un petit peu on va rentrer dans effectivement les secrets de fabrication de cette histoire, hein, du point de vue du dessin. Donc là vous voyez le travail en cours sur la couverture. Сейчас я попробую немножко рассказать, собственно, о том, как устроен процесс работы над этой серией. Вы видели перед этим несколько кадров с обложками предварительными. Voilà, donc du croquis jusqu'à la version imprimée. Alors voilà, donc ça c'est un exemple de case, hein, c'est à peu près la moitié d'une page et ça montre mon travail étape par étape. Вот так вот устроен процесс работы. Начинается все с довольно простого наброска, и с последовательной смены этапов мы приходим к финальной версии кадра. Вот так примерно устроен тот самый сложный кадр, название, идея которого была вынесена в заголовок. И вы видите, вот это один из первых набросков разворота крупного на 2 страницы. Alors, il est évident que la toute première étape pour moi, c'est l'écriture, hein, qui est un travail un petit peu, voilà, que je fais en faisant quelques croquis, quelques images d'inspiration. Mais là, c'est la première vraie étape, une fois que l'écriture est faite, que j'ai l'histoire bien sûr, mais aussi les dialogues. Je passe à cette étape-là, qu'on appelle en bon français storyboard. На самом деле вы, конечно, понимаете, что рисунок — это заключительная часть работы автора комикса. Первая часть работы, которая отнимает львиную долю времени, наверное, это сочинительство, это придумывание истории, самой сюжета, диалогов. И только после этого автор приступает к рисованию как таковому. И вот это вот один из, наверное, таких примеров уже работы художника, рисующая часть, рисовательная часть работы. И для меня важнейшим этапом является работа с текстом. То есть первое, что я делаю, это пишу в пузырях текст. Alors, c'est pas très beau et c'est très vite fait. Je fais ça sur des feuilles d'imprimante, hein, des feuilles vraiment jetables, avec un crayon et une gomme. Et par contre, c'est vraiment le cœur du travail de bande dessinée parce que c'est là qu'on va décider de manière assez fine la taille des cases, en général une grande taille pour un décor, savoir si on met un insert comme ça, ce qui permet d'avoir la réaction du personnage. Et vous voyez qu'il y a les lettres, le lettrage dans toutes les bulles, ce qui permet en fait de lire non seulement la page, mais toute la bande dessinée, parce que je fais toute la bande dessinée comme ça avant de commencer à faire le dessin sur les pages définitives. Это совсем примитивный первый набросок. Делается он на простой бумаге, которую после этого просто можно не жалея выбросить. Вы видите, что едва набросаны эмоции персонажей. Для меня этот этап важен тем, что я могу более-менее сделать сториборд рисованный, это основная часть работы комиксиста. Я уже более-менее понимаю, какие эмоции, какие выражения лиц будут у персонажей. Вы видите, несмотря на то, что рисунок еще достаточно быстрый и непроработанный, тем не менее текст в пузырях уже вписан, и эта страница не единственная. Перед тем, как приступить к рисованию уже чистовому, я вот в таком виде, в виде сториборда примитивного достаточно, расписываю всю книгу целиком. Alors, le gros avantage de cette méthode, c'est que ça me permet d'être sûr que l'album me convient avant de le dessiner, vraiment. Et que s'il y a des erreurs, par exemple, ici, il devait y avoir une grosse erreur, parce que vous voyez, il y a un gros bout de scotch ici. Et donc j'ai dû changer d'idée, mais alors vous voyez tout ça a été scotché, j'ai changé le dialogue, tout ça se fait très rapidement, en 1 heure je peux refaire une page comme ça entièrement et c'est très très simple de changer une expression, changer un dialogue, donc c'est voilà, c'est vraiment le cœur du processus. Et ça a l'avantage de se faire très vite et d'être très souple. Et puis j'aime bien le faire en papier parce que je trouve que découper, avoir les cases qui traînent, utiliser du scotch, c'est finalement plus instinctif et tout aussi rapide, si pas plus rapide qu'un travail sur ordinateur. На самом деле, действительно, ключевой этап работы комиксиста — это именно создание вот такого достаточно просто нарисованного сториборда. Сториборд позволяет автору понять, насколько устраивает его история, насколько удачно продуман сюжет, оправданы действия, выражения лиц персонажей, диалоги, их расположение в кадре, на развороте и так далее. То есть вся структура книги. Без этого я никогда не приступаю к чистовому рисованию.
Второе преимущество такого подхода состоит в том, что он позволяет легко менять то, что вдруг не нравится, что оказывается неудачным. Вы видите здесь даже справа следы скотча, то есть какие-то фрагменты мне в итоге показались неудачными, я их менял, я могу менять диалоги, могу менять выражение лиц, расположение персонажей, работая буквально руками физически, отклеивая, переклеивая, вырезая, составляя разные кадрики. Это мне позволяет внести в мою работу немножко больше инстинктивности, то есть чего-то мышечного, реального и живого. И на самом деле это оказывается ничуть не медленнее, чем, например, работа на компьютере, если бы я это делал все на компьютере в каких-то программах. Но зато мне это позволяет чувствовать руками сам процесс создания. Voilà, alors ensuite il y a l'étape du dessin. Donc là j'ai changé de support, je suis sur le papier aquarelle qui va me servir pour le travail définitif. Et je fais une première mise en place en orange qu'on aperçoit ici. Et quand je suis content, je passe avec un crayon noir pour le trait définitif. Следующий этап — это уже рисование чистовое. Для этого я, естественно, беру совершенно другую бумагу. Я беру плотную акварельную бумагу, специально рассчитанную именно на хорошее впитывание, и уже пытаюсь рисовать начисто. Первый пункт работы на чистовом листе — это карандашный набросок оранжевым карандашом. Можно заметить, приглядевшись, следы этого оранжевого карандаша. Если я удовлетворен линией, удовлетворен тем, как вышел набросок в оранжевом, я перехожу уже к простому карандашу, к более четкой линии. Et la troisième étape, c'est la couleur, donc aquarelle et encre de calligraphie. Потом уже наступает момент цветовой работы. Я использую для этого акварель и специальную каллиграфическую тушь. Et voilà le résultat. Alors là, on a enlevé les textes. Voilà. Normalement, il y a les textes sur l'original et ça donne ça quand c'est imprimé. И вот вы видите та же самая страница, но уже с разбивкой на кадры и с текстом, появившимся в пузырях. Текст тот же самый, который был на самых первых набросках. Он у меня появляется прежде всего. Je vais revenir en arrière pour vous donner voilà, toute l'évolution. Сейчас немножко назад, чтобы вы поняли эволюцию с самого начала. Storyboard, crayon, Storyboard, первый набросок et couleur. И цвет. Ce qui est intéressant pour moi, effectivement, c'est qu'une fois que j'ai trouvé les intentions, par exemple d'expression, elles vont assez peu changer. C'est pour ça que j'essaye vraiment de faire ces choses, d'avoir au moins les expressions assez précises dès l'étape du storyboard. Вы видите, что выражения лиц вот именно на этой странице практически не изменились, они только стали более четкими. Я всегда стараюсь уже на стадии сториборда максимально передать именно ту эмоцию, которая нужна для персонажа в этой сцене. Voilà, donc le même exemple sur une autre case avec voilà, exactement la même technique. Еще один сложный кадр, который в принципе сделан по той же схеме. Voilà. Alors, normalement, les textes sont sur la page, c'est très important pour moi, sauf ces textes-là, parce que je voulais une typographie. Mais sinon, c'est très important pour moi d'avoir les textes sur l'original, parce que ça me permet vraiment de régler finement l'expression du personnage, pour qu'on ait vraiment l'impression que c'est lui qui parle. Здесь вы видите два типа текста, два типа почерка. Первый из них, вот вы видите сверху, он имеет такой типографский вид, это сделано намеренно. Это мне нужно было, чтобы текст выглядел именно как печатный, и этот текст не появляется в самом начале на стадии сториборда, потому что он не отражает эмоции, это текст печатный. А вот все, что в пузырях диалоговых, это появляется с самого начала, потому что в процессе работы мне необходимо читать текст, это помогает мне изобразить нужную эмоцию. Je suis désolé, mais j'ai l'impression que toutes les images sont écrasées, en fait, je ne m'étais pas aperçu avant. Donc, il faut les imaginer un peu plus larges. Вы можете представить себе, что на самом деле это, как это выглядит в книге, на листе. Здесь они немножко, конечно, по-другому выглядят. Voilà, donc toujours la même technique. Все время одна и та же техника.
А тут уже все. А музыки не будет. Я могу Donc, alors voilà, en accéléré, le travail sur une page. Donc vous allez voir que c'est la dernière page du 3e volume. Donc en haut, ça se voit pas, mais il y aura Mars. И вы видите здесь в ускоренном режиме процесс работы над страницей от начала до конца. Это последняя страница 3-го тома, и то, что вы видите, я сейчас делаю сверху на видео, это я изображаю Марс тем, кем вы видели в то время. Alors pour la petite histoire, pour faire Mars, je combine des images de Mars, des plans de Mars tels qu'on les faisait dans les années 1860-80, donc avec les canaux qu'on voit très bien. Et je combine ces images avec les images les plus récentes de la NASA pour avoir une Mars qui soit à la fois telle qu'on l'imaginait à l'époque et qu'un lecteur moderne voit ça et se dit oui c'est Mars, bon c'est un peu bizarre mais on reconnaît bien que c'est Mars. Я использовал двойной подход, изображая Марс в моей истории. Во-первых, безусловно, я базировался на тех представлениях, которые существовали о Марсе в 60-е, 80-е годы 19 века с каналами, вот как здесь вы видите эти прямые линии. Но одновременно я использовал и более свежие данные, уже полученные в результате современных космических исследований, чтобы придать большей достоверности виду этой планеты, а то иначе бы могли понять, ну да, вроде что-то похожее на Марс, но как-то не очень, поэтому мне хотелось, чтобы это выглядело немножко более все-таки достоверно, чем думали люди 19 века. Donc là on voit pas, mais en fait je travaille avec des références, des photos de référence, donc, et notamment un montage que j'ai fait entre les images de Mars de l'époque et les images de la NASA qui sont à côté de ma table de travail sur un ordinateur. То есть я совмещал изображение Марса, которое я черпал из книг 19 века, с реальными фотографиями, сделанные НАСА, и они у меня висят около рабочего стола, и в процессе рисования я все время смотрел и на книги с изображением с 19 века, и на современные фотографии НАСА. Donc vous voyez effectivement que la première chose que je fais sur les cases, c'est le lettrage, hein, justement, pour essayer d'avoir l'expression juste. Ce qu'on peut apercevoir à peine ici, c'est qu'en fait tout ce qui est blanc va être masqué par du scotch d'abord, par exemple les bords de case, un scotch spécial, et après vous allez voir les bulles vont être masquées par du drawing gum, donc qui est en fait une sorte de latex qu'on met pour protéger le papier de l'eau et de l'aquarelle. Вы можете заметить, что в процессе работы, пока я уже занимаюсь тушью и акварелью, текст на этот момент в пузырях уже есть. Для того, чтобы не пострадал, во-первых, пузыри с текстом, во-вторых, белые участки бумаги, которые будут потом другой цвет иметь, я их заклеиваю скотчем, а пузыри заклеиваю таким латексом специальным, чем-то напоминающим жевательную резинку. И наличие текста с самого начала мне дает возможность точно изобразить эмоцию человека, произносящего этот текст. Именно поэтому мне нужен текст в пузырях, но для того, чтобы он не пострадал от краски, я его залепляю. De la même manière, là il va y avoir l'espace et toutes les étoiles ont été faites avec donc le drawing gum. Вы увидите потом, для чего нужно было вот это пространство залепить скотчем, там появятся звезды. Вот в процессе рисования вы поймете, почему их нужно было защитить. Là, on voit pas bien, mais tout autour ça a été protégé avec du scotch pour avoir un cercle parfait. Здесь тоже, если приглядеться, можно заметить скотч для того, чтобы круг, который я пытался изобразить, был максимально ровным. Alors l'avantage de ces encres de calligraphie, qui sont des encres allemandes de chez Rohrer Klinger, c'est qu'elles sont permanentes, donc je peux travailler couche après couche après couche, elles ne vont pas se rediluer. Чем хороша эта каллиграфическая тушь? Прежде всего тем, что она перманентная, то есть она не стирается, и я могу работать слой за слоем, не опасаясь за то, что она сотрется или разбавится. Là, vous avez vu, je faisais les étoiles en fait. Je projetais du drawing gum
И вот здесь вы сейчас уже увидите, как начнут появляться звезды, и я буду постепенно освобождать это пространство от скотча. Et là, voilà, j'ai protégé aussi la planète. Обвод, край планеты я тоже защитил скотчем. Et je mets de l'eau, bien sûr, pour avoir une bonne diffusion. Puis je pense que je vais en remettre. Et après, donc, arriver avec les encres pour faire le ciel. Потому что потом сюда будет наложена другая тушь, изображающая звездное небо. Иногда это приходится делать за несколько раз, но это уж как получится. Voilà, donc couche après couche. D'abord une couche assez claire. Вот слой за слоем, сначала светлый, потом более темный. Et puis le plaisir du travail sur l'aquarelle ou les encres dans le frais qui donnent toujours des matières intéressantes. Alors pour l'instant, on ne voit pas les étoiles parce qu'il y a encore le drawing gum dessus. Вообще работа с акварелью и с тушью — это всегда чрезвычайно увлекательно, это очень интересно и приятно ей работать, появляются какие-то неожиданные эффекты. Кстати, вот обратите внимание, что слева более светлый получился тон именно из-за того, что там пока скотч. Voilà, et donc l'histoire là, c'est que l'expédition martienne des Prussiens, qui est sur une planète dangereuse, se croit la seule civilisation sur cette planète, mais va arriver sur cette construction qui est en fait une maquette de Mars et qui tient dans une main géante en statue. И вот земная экспедиция, достигшая Марса, это оказалась прусская экспедиция, а прусаки, это я уже от себя добавляю по сюжету, это враги главных героев. И оказавшись на Марсе, они понимают, что Марс — это вовсе не та планета, которую они себе представляли в начале путешествия. Это оказалась довольно негостеприимная, сложная для обитания планета с тяжелым климатом, но видно, что она обитаема, что на ней есть цивилизация, и вот явный след этой цивилизации показан на последнем кадре, на самом нижнем. Évidemment, ces technicalos sont particulièrement adaptés pour créer des effets d'atmosphère, de la brume, des choses qui disparaissent et qui sont extrêmement mystérieuses. И акварельная техника позволяет изобразить многие такие климатические даже эффекты, туман, какие-то опасные тучи и так далее. То есть очень помогает хорошо изображать именно эффекты самой планеты как таковой. Voilà, vous allez pouvoir voir ici qu'il y a le vaisseau des héros qui va apparaître, qui a été masqué là aussi, ce qui me permet de garder le papier propre et de pouvoir travailler, parce que c'est évidemment des techniques transparentes, donc quand on veut quelque chose de clair, il faut pouvoir soit faire le tour, ce qui peut être assez compliqué, soit le masquer comme j'ai fait là avec scotch et drawing gum. Здесь вы видите вот это вот оставленное пятно для изображения космического корабля главных героев, основных персонажей. Если вы хотите получить достаточно чистый рисунок, вам нужно либо с самого начала очень сильно стараться, либо просто залепить это место скотчем, защитить его от фоновой краски и потом уже прорисовывать после того, как скотч будет отклеен. Vous avez pu apercevoir mon sèche-cheveux, dont je me sers rarement. Вы могли заметить, что я тут орудую феном. Я на самом деле использую не настолько часто, достаточно редко. Et donc uniquement sur le papier, il sert à enlever le scotch sans abîmer le papier. На самом деле он необходим прежде всего для того, чтобы аккуратно отделить скотч от бумаги, не нарушив ее поверхности. Voilà, donc quelques touches finales. Alors c'est vrai que sur ce genre de décor, on peut avoir envie de peaufiner. J'essaye de rester assez simple sur les cases narratives, mais de temps en temps, je m'arrête sur une case et quand la lecture doit ralentir, j'en profite pour pousser un peu le détail et donner quasiment une illustration finie, juste sur une case, et puis après on repart sur un mode plus léger et plus narratif. Вы видите, что я так и работаю слой за слоем, постепенно усложняя изображение, делая его более детальным, но я это делаю не на всех кадрах, а только там, где нет явно выраженного действия. Там, где есть действие, нужно все-таки более простые кадры, не перегруженные деталями стараться рисовать, но там, где кадры более видовые, я стараюсь задержаться подольше и придать им максимальную достоверность, может поработать с деталями, с тем, чтобы она выглядела именно как видовая картинка, как некая пауза, передышка перед тем, как действие вновь набирает ход.
Et alors par rapport à l'aquarelle, effectivement, l'avantage c'est que on peut peaufiner et revenir et revenir et revenir et revenir sans avoir peur de diluer ce qui est en dessous. Donc vous avez vu que je change un petit peu l'atmosphère. Là, je l'ai rendu un petit peu plus jaune. Là, je voulais que lui, on ait l'impression que ça fait longtemps qu'il est sur Mars et qu'il est soit sali, soit brûlé par le soleil. Donc c'est des détails que je peux facilement ajouter sans crainte de diluer la couche du dessous. Et вот вы видите, чем хороша вот эта вот тушь неразмываемая. Каллиграфическая тушь, она мне позволяет в любой момент добавить какие-то дополнительные эффекты, например, добавить тумана или на лица покорителей Марса, вот в правом верхнем кадре, где 3 кадра подряд, видно, что эти люди уже достаточно давно на Марсе, их лица обожжены солнцем, они испачканы марсианской пылью, и если вдруг мне нужно этот эффект усилить, я всегда это могу сделать, положить сверху новый слой, не опасаясь, что нижний слой будет им размыт. Et voilà donc la page finale telle que vous la retrouvez dans l'album. И вот, наконец, таки финальный вид этой страницы, который можно обнаружить в альбоме уже готовым. Voilà, donc ça conclut ma présentation. Voilà, donc j'espère que vous avez pu découvrir et faire le tour un petit peu des techniques et je serais ravi effectivement de savoir ce qui vous intéresse et si vous avez des questions par rapport à tout ça. Я думаю, что вот эта коротенькая презентация позволит вам понять мой подход к работе, технику, которую я использую, и вообще основные принципы. И если вас это заинтересовало и вам хочется как-то что-то уточнить, то я с удовольствием отвечу на ваши вопросы. Раз. У меня есть вопрос. А можно микрофон зеленый? Да, спасибо. У меня 2 вопроса. Первый, сколько по времени занимает отрисовка вот одной такой страницы? И второй, в каком порядке комфортнее работать иллюстратору? От начала до конца писать сюжет, либо по вдохновению разрозненно, да, каждую страницу, там сначала конец, потом серединку, потом еще что-то с конца, потом начало? En fait, il y a 2 questions. Combien de temps prend? Ok. Alors donc oui, vous avez pu voir effectivement donc ce n'était pas un film en temps réel. Une page comme celle-là prend 2 jours effectivement. Une fois que le storyboard est fait, c'est 2 jours de travail. Ну, естественно, как вы понимаете, немножко в ускоренном режиме все это было показано. На самом деле это занимает 2 дня работы, но это начиная с того момента, когда я приступаю уже к чистовому рисованию, то есть сториборд и наброски уже давным-давно сделаны и меня удовлетворяют. Et alors c'est vrai que quand j'ai commencé il y a 20 ans, j'avais tendance à travailler séquence par séquence. Maintenant, depuis un certain temps, je préfère écrire l'ensemble de l'album, faire le storyboard sur l'ensemble de l'album, et puis seulement quand je suis content de la lecture, je peux le faire relire à mon éditeur, à des amis dont je connais bien les goûts, modifier, être sûr d'être bien compris. Et une fois que ça c'est bon, je passe vraiment à l'étape du dessin sur lequel, évidemment, dès qu'on veut faire une modification, c'est très lourd. А что касается второго вопроса, мой подход со временем поменялся. Когда я начинал 20 лет назад, я действительно работал эпизод за эпизодом, но потом уже где-то последние лет, наверное, 10, я полностью изменил этот стиль работы. Сейчас я предпочитаю сначала полностью продумать всю историю от начала до конца, сделать ее таким образом, чтобы она меня самого удовлетворяла. После я зачитываю эту историю своему издателю, своим друзьям, мнению которых я доверяю. Может быть, что-то изменю по их советам, может, мне самому что-то не понравится, и только после этого я уже начинаю приступать к сториборду тоже целиком, и после того, как сториборд будет тоже готов полностью, я начинаю уже чистовую работу, то есть альбом целиком. En fait, mon travail depuis l'écriture, c'est vraiment des grandes lignes vers le détail. Donc ma première étape d'écriture, c'est une phrase par scène. Donc il y a, je sais pas, 15-20 scènes dans un album, c'est une phrase par scène à la ligne. Et puis, je prends chaque phrase et puis j'en fais un paragraphe.
Et puis je prends le paragraphe et j'en fais des dialogues. Puis après je passe au storyboard. Donc c'est vraiment un développement voilà, du général vers le particulier. То есть классический подход от общего к частному. Сначала на каждую страницу приходится одна фраза. Я пытаюсь описать все, что происходит на этой странице одной фразой. И так на все страницы альбома. Потом каждая фраза разбивается на параграфы, уже соответственно кадрам. Потом я уже на основе этих параграфов составляю диалоги. И так идет от страницы к странице. То есть от общего к частному весь альбом. D'autres questions? Еще вопросы? Спасибо за интересный такой рассказ. Подскажите, почему вы рисуете набросок сначала оранжевым цветом, а потом переходите к черному? Вот так вот интересно. Спасибо. Alors, alors, ce sont des crayons qui sont utilisés dans l'animation. Ce sont des crayons qui ont la particularité de s'effacer. C'est Sanford qui fait ça, c'est américain. Sanford Color Erase, ça s'appelle. Et ça me permet de trouver la forme générale avec un crayon qui se voit à peine. Donc si je me trompe vraiment et que je dois effacer, ou je peux vraiment travailler assez librement. Parce qu'après, le crayon noir que j'utilise est très noir, il est assez difficile à effacer et j'aime mieux pas trop gommer avec celui-là. Donc c'est la première étape qui me permet de gommer et de chercher la forme. На самом деле это общая техника, она пришла из мира анимации, и она была придумана в Америке американскими аниматорами. Есть стандартный подход, два цвета, оранжевый и голубой, которые позволяют именно набросать полностью все, что будет на листе, не очень заметным цветом. То есть оранжевый и голубой цвет незаметны глазу, они даже после того, как уже наложена тушь, могут едва проглядываться. А еще одно важное их преимущество состоит в том, что они легко стираются, потому что простой карандаш, который я использую, он очень плотный, он черный, реально дает черный цвет, и стирать его сложно, и если слишком налегать на ластик, то будет страдать бумага. Поэтому я использую оранжевый, мне он удобней, и даже если он останется где-то не стертым, это и почти не будет заметно глазу. Здравствуйте. У меня вопрос. Вы каждый разворот просто прорисовываете акварелью или потом корректируете его в компьютере? Я имею в виду не текст, а сам рисунок. Après l'aquarelle et l'encre de calligraphie, est-ce que tu retouches la planche finale à l'ordinateur? Alors, on va essayer de vous montrer un peu plus d'images. Сейчас попробуем показать вам более подробно этот процесс, именно этот. La réponse est oui. J'ai un traitement sur l'ensemble des pages, c'est toujours le même, pour rehausser un petit peu les couleurs, pour être sûr que ça ne perde pas l'impression. Juste parce qu'effectivement, les couleurs sont assez pastel. Ответ будет утвердительный, но, с одним но. Единственное, что я делаю на компьютере, это я чуть-чуть усиливаю цвет, чтобы не было потерь при печати. То есть, чтобы не происходили типографские потери насыщенности цвета, поскольку я использую очень пастельные легкие тона, они при печати могут ослабнуть. Et il arrive de temps en temps que je retouche une page si je ne suis pas satisfait d'une ambiance, parce que c'est vrai que c'est très difficile à modifier sur l'original, et s'il y a une ambiance qui ne me satisfait pas, je vais pouvoir effectivement changer un petit peu l'atmosphère. Mais j'essaie de limiter les retouches informatiques au minimum. Еще я иногда, очень редко, если мне не нравится общая атмосфера разворота или полосы, я чуть-чуть ее могу изменить именно на компьютере, потому что на оригинале это сделать просто технически практически невозможно, не повредив рисунка. Поэтому иногда, если вдруг такое случается, я могу слегка изменить общую атмосферу. Но я стараюсь в любом случае минимизировать использование компьютера и в исключительных случаях прибегаю к его помощи. Une autre question?
Спасибо вам за интересную лекцию. Когда вы создаете свои произведения, на какого читателя вы ориентируетесь? На взрослых или на детей? Quand tu inventes ton histoire, quand tu l'as fait, quel lecteur tu imagines? C'est plutôt le lecteur jeune ou les lecteurs plus adultes? En fait, je fais l'histoire pour moi, mais donc, quand j'ai découvert Jules Verne et le monde de Louis II de Bavière en visitant les châteaux, j'avais à peu près l'âge du héros. Et je me suis dit, voilà, il faudrait que quelqu'un qui ait cet âge-là, qui soit un enfant d'une dizaine d'années, même un peu plus jeune, puisse rentrer dans cette histoire. Donc j'ai toujours aussi ce public en tête. Du coup, voilà, c'est à la fois pour les adultes, mais c'est aussi permis pour les enfants. Прежде всего, я все свои истории придумал для себя. Когда я открыл для себя Жюль Верна и погрузился в его творчество, я был примерно в возрасте моих главных героев, и в этом же возрасте я открыл для себя такого персонажа, как Людвиг Баварский. И мне очень хотелось, чтобы, читая мою историю, любой мальчик, ребенок 10, 12 и даже меньше лет легко бы в нее вошел, чтобы она ему понравилась, но в то же время и думая о том, чтобы взрослым эта история тоже была интересна. Можно? Да, конечно. Поговорим не только о «Звездном замке». У вас есть работа «Зигфрид». И, насколько я знаю, он нарисован не акварелью, а маслом, если я не ошибаюсь. И, меняется ли подход к рисунку, к работе, когда используются другие материалы? Не акварель, а... Avant, je te disais, c'était Siegfried qui était dessiné dans une technique tout autre. C'était, si je ne me trompe pas, c'était de l'huile. Oui? Non. Нет, это было не масло сразу. Mais la question n'est pas là. La question est, est-ce qu'avec le changement du technique, est-ce que l'approche générale au travail, est-ce qu'il change ou il reste quand même à peu près le même? En fait, donc sur Siegfried, j'utilisais la technique traditionnelle en bande dessinée française et même en comics, qui est faire le dessin sur une page blanche en noir, à l'encre, et puis faire la couleur sur une reproduction. Avec quoi, la couleur? C'était des encres à teinture, Colorex ou Doc Martens, qui sont des encres non pigmentaires, donc qui ont l'avantage de pouvoir s'effacer à l'eau de Javel, mais qui ont l'inconvénient d'être sensibles à la lumière. Техника, использованная в работе над Зигфридом, действительно была другая. Это была традиционная техника, применяемая французскими многими комиксистами, когда ты делаешь всю тушевую черно-белую работу на одном листе, а весь цвет на другом листе. И в данном случае в качестве краски использовалась тоже тушь, но тушь другая, тушь текстильная, которая имеет преимущество такое, что ее при желании можно стереть жавелевой водой, но ее недостатком большим является то, что она выцветает на свету. Но вот именно была использована все-таки не масло, а такая тушь текстильная. Ceci dit, la couverture du tome 2 était réalisée à l'huile, donc quand même, vous aviez raison. Но все-таки вы отчасти правы, потому что обложка второго тома Зигфрида была действительно написана маслом. Спасибо. Vous voyez là défiler effectivement quelques-unes des recherches et des sources d'inspiration. Et ça, c'est les toutes premières recherches que j'ai faites sur le récit alors que j'étais en train d'écrire la série. Вы здесь видите некоторые этапы подготовительных работ, причем вот перед этим были картинки с самыми начальными этапами, просто в процессе размышлений, еще до того, как я приступил к рисованию как таковому и даже к созданию сториборда. И вот так я себе представлял, уже это прошло сзади, летательный аппарат мой главный, до того, как, собственно, он приобрел свои формы уже альбома. Donc ça, c'est une période que j'aime bien parce que c'est effectivement, voilà, c'est une des rares recherches informatiques, mais c'est vraiment le moment où voilà, on rêve, les choses sont un peu encore indéfinies et je mets assez vite les images qui me viennent sur le papier et puis après, je vais essayer de faire en sorte que le récit me permette de les mettre en scène. На самом деле, я очень люблю этот этап, когда ты просто рисуешь какие-то все эти образы, которые тебе пролетают в голове, ты даже не знаешь, будут ли они потом использованы, останутся ли они такими, это просто...
Это просто какие-то буквально образы. И особенно интересно потом смотреть, как они переносятся в финальную работу, а это далеко не всегда происходит. Donc là au milieu par exemple c'est le père de Séraphin mais qui avait pas encore la même tête, hein. Il avait eu le mauvais goût de garder ses cheveux. На самом деле, вот хороший пример того, насколько может измениться видение автора своих собственных персонажей. Вы видите в центре отца Серафина, и если вы откроете альбом, вы увидите, что на самом деле он совершенно выглядит по-другому и потерял большую часть своих волос. Mais du coup, il ressemblait trop au roi, donc j'ai pris tous les cheveux là-haut, puis je lui ai mis comme barbe en dessous. Но в итоге я понял, что он слишком уж похож на короля Людвига, и я немножечко поменял ему образ. Я убрал волосы с его головы и переместил их на подбородок, придав ему бороду. Ça, c'est ma table de travail quand j'écris. А это мой рабочий стол в процессе придумывания истории. Alors, j'ai développé un truc assez pratique, tout bête, c'est que maintenant je prends des tout petits post-it et en fait là il y a tout l'album, un post-it c'est une page, donc vous voyez page 1, là c'est une double page et je marque, ou alors quand j'ai une idée de dessin, je fais un petit dessin et comme ça je peux assez facilement organiser l'album parce que en bande dessinée, c'est pas, on a par rapport au cinéma, on a tout le budget qu'on veut. La seule limite c'est l'imagination, mais il y a en fait une autre limite qui est le nombre de pages dans un album de bande dessinée français, et donc il faut pouvoir jouer avec ça. Это может выглядеть достаточно глупо, но это очень практично. Я использую вот такие вот стикеры, листочки, и мой альбом на определенном этапе состоит весь из листов бумаги, обклеенные вот такими стикерами, на которых я пишу все, что мне необходимо знать про данную страницу. Будет ли она одинарной, будет ли она двойной, вкратце описанный сюжет, который будет происходить на данной странице. И в итоге вся история приобретает вот такой вид, какой вы здесь видите. Дело в том, что работа комиксиста замечательна еще и тем, что в отличие от кинематографа, где нужны колоссальные гигантские бюджеты, комиксисту это не нужно. Единственное, что его ограничивает, это его собственное воображение. Но все-таки есть еще одно важное ограничение, а именно количество страниц. Французская комиксная индустрия устроена таким образом, что, как правило, издатель задает тебе фиксированное количество страниц, и ты должен их соблюсти. Вот это и есть ограничение. Donc on va revoir un petit peu tout le processus. Est-ce que vous avez d'autres questions? Может быть, я еще немножко расскажу о процессе создания, если нет вопросов. Voilà, donc comme toujours du général vers le particulier. Donc là c'est quand je suis en train de travailler, donc vous voyez c'est travailler sur les pages, vous voyez c'est encore plus de bazar que quand je fais le scénario. Вот, собственно, еще вид моего рабочего стола на другом этапе. Как видите, по-прежнему все тот же принцип от общего к частному, который используется начиная с самого сценария и до рисования. Vous voyez que donc effectivement la technique donc c'est ce qu'on appelle en français couleur directe, donc tout est sur la même page, donc effectivement il vaut mieux pas trop se tromper. Du coup je fais pas mal de recherches pour les pages, y compris des recherches couleurs. En général pour chaque ambiance je fais d'abord une petite pochade comme ça qui me permet de préparer le travail sur la page. Техника, в которой я работаю, во Франции традиционно называется техникой прямого цвета. Это означает, что цвет, карандашный рисунок, тушь, цвет, все лежит на одном листе. То есть таким образом очень сложно его потом поправлять, менять и позволять себе ошибки. Поэтому прежде чем приступить к работе на финальном чистовом листе, я делаю, вот перед этим было несколько кадров, пробы цвета. Листы попроще беру и пытаюсь просто подыскать необходимый цвет. И таких проб может быть достаточно много. Alors pour moi, cette technique, c'est un petit peu une technique de l'économie, c'est-à-dire qu'il faut, en dehors des grandes cases dont je parlais tout à l'heure, qui tendent vers l'illustration, en général, le moins on en met, le mieux c'est. Et là, par exemple, la première case, il n'y a quasiment rien, mais comme c'est une scène donc, dans les hauteurs de l'espace pleine de givre, en fait, je me suis aperçu qu'il fallait que je m'arrête très très vite. Et en fait, le jeu, c'est d'essayer de s'arrêter le plus tôt possible, dès que l'intention artistique passe,
faut pouvoir s'arrêter parce que sinon la technique peut faire que les pages deviennent trop lourdes et illisibles. Вот этот, например, интересный пример того, что нужно вовремя остановиться. Здесь мы видим, что героиня замерзла, что она вся покрыта инеем. Понятное дело, что долго в таком состоянии, наверное, пребывать нельзя, и мне нужно было вовремя понять, когда сцену прекратить, иначе и не перегрузить ее деталями, иначе она просто будет слишком перегружена, и читатель не получит вот этого ощущения скоротечности и замерзания, скоротечности вот этой ситуации, в которой находится героиня, и нужно быстро принять решение, быстро избавиться от капсулы. Je travaille sur un papier aquarelle extrêmement fort. J'ai commencé la série en fait quand je vivais aux États-Unis, donc j'utilisais un papier américain qui est quasiment indestructible et qui peut vraiment prendre des très grandes quantités d'eau sans absolument jamais gondoler. Я работаю на очень плотной бумаге. В тот момент, когда я начинал работу, я был в Америке, там как раз такая бумага есть. Она очень хорошо впитывает воду, и вот эту бумагу я и использую. Это практически картон. Donc c'est quelques cases extraites du premier volume. Это некоторые фрагменты первого тома сейчас. Alors j'ai beaucoup de plaisir à travailler sur papier par opposition à l'ordinateur. Alors j'utilise l'ordinateur effectivement pour préparer le travail, pour la documentation évidemment, pour certaines compositions comme la planète Mars dont je vous parlais tout à l'heure. Mais sinon j'ai beaucoup de plaisir à travailler sur papier et à tout mettre sur la page, ce qui fait que j'ai vraiment sous les yeux dans le monde réel la page telle qu'on va la retrouver dans l'album, et ça me permet vraiment de jauger la lisibilité et la quantité de détails et le fait comme le résultat final va être sur du papier, le fait d'avoir un papier sur lequel je vais pouvoir regarder l'histoire se dérouler, ça m'aide vraiment à doser de manière très fine la quantité de détails et où est-ce que je vais pouvoir amener l'attention du lecteur. Как я уже говорил, компьютер я в своей работе все-таки использую, но для работы над рисунком минимально. Я его активно использую для поиска информации необходимой, набора материала, помогающего разобраться в исторических или каких-то других нюансах. Но чем хороша работа на бумаге? Во-первых, бумага — это тот самый саппорт, на котором в итоге появляется книга, то есть книга печатается на бумаге. Я тоже работаю на бумаге, и поэтому мне кажется, что именно бумага позволяет мне с самого начала лучше представить, гораздо лучше, чем на компьютере, представить, как же будет выглядеть та же самая сцена и тот же самый альбом в итоговом книжном виде. И бумага позволяет ощутить материальность именно финального продукта. И я понимаю, как будут выглядеть все детальки. Я использую достаточно детальный рисунок часто. И рисуя на бумаге, я могу представить себе, как эти детали будут выглядеть в альбоме. Et puis c'est une technique extrêmement versatile parce qu'effectivement je peux passer de cases très atmosphériques comme on a vu là avec les montagnes et les nuages à des cases au contraire extrêmement narratives où je peux aller carrément dans la caricature avec des personnages très stylisés et réduits à quelques traits. Может быть, вы уже обратили внимание, вот это как раз пример того, что я использую разный подход к разным кадрам. Мы об этом говорили. Есть пейзажные кадры с большой проработкой, с огромным количеством деталей, на которых долго задержится взгляд. Потом, если начинается действие, я перехожу к максимально упрощенным выражениям лиц, практически карикатурным, для того, чтобы ускорить темп чтения истории. Et puis c'est sale, quand je sors de l'atelier, j'ai des taches partout et je préfère ça que d'avoir passé la journée devant l'ordinateur. К тому же, когда ты работаешь на бумаге краской, ты вечно перепачканный. Когда я выхожу из своей мастерской, я весь в пятнах краски. И мне кажется, что это замечательно, это намного приятнее, чем проторчать весь день за компьютером. Ah, ça, c'est une véritable salle du château de Louis II de Bavière que j'ai visité quand j'avais l'âge de Séraphin. Donc il y a toute une partie dans le premier volume où il y a une visite de ce château. Sauf que là, bien sûr, on l'a transformé en bureau d'études pour engins spatiaux. А это реальный зал замка Людовика Баварского.
И я его посетил примерно, когда мне было столько же лет, сколько Серафину в истории, моему главному герою. И единственное изменение, я превратил этот огромный зал в мастерскую, в которой работают специалисты и изготавливают летательный аппарат. Alors, quand j'ai commencé cette histoire, j'avais un petit peu peur parce que ce que j'avais fait avant sur Siegfried, c'était que des choses agréables à dessiner, donc des personnages, des décors naturels, des rochers, de la forêt. Là, il y a beaucoup d'éléments mécaniques, ce qui demande un travail de construction géométrique qui effectivement ressemble plus à des maths ou à de la géométrie qu'à du dessin. Mais du coup, j'ai pris un assistant qui m'aide pour le travail des perspectives, qui me permet de gagner du temps et de ne pas devenir fou avec des calculs de perspective qui, une fois qu'on sait les faire, sont quand même assez ennuyeux. Я немного опасался перехода от Зигфрида к Звездному замку, потому что Зигфрид — это история, в которой было много видовых кадров, там природа, камни, деревья, горы, ничего искусственного, а здесь у меня много технических приспособлений, каких-то инструментов, строительных, монтажных лесов и так далее. Я не очень себя уверенно в этом чувствовал и попросил, нанял просто помощника по перспективе, по геометрии, поскольку это скорее похоже на геометрию, на чертеж, чем на реальный рисунок. Я боялся, что я просто сойду с ума, если буду высчитывать все эти перспективы и эти чертежные моменты, поэтому я нанял для этого специалиста, попросил его помочь мне именно в расчете технической стороны рисования. Et c'est là où, effectivement, le fait d'avoir des objets en volume, ça m'aide aussi, évidemment, pour le travail de perspective. И, конечно, вот эти объекты трехмерные, которые в каких-то элементах, используемых в альбоме, тоже мне помогли в работе над перспективами, потому что я просто мог рисовать их с натуры. Voilà, alors la récréation pour moi, c'est quand je peux effectivement, une fois que les pages finies, faire les couvertures. Ça donne lieu à des grandes illustrations que je trouve très agréables à réaliser. И уже заключительный этап работы над альбомом — это работа над обложкой. Это уже чистая иллюстрация, и для меня это тоже огромное удовольствие перейти от работы комиксиста к работе иллюстратора. Et alors j'ai aussi un excellent maquettiste qui s'appelle Benjamin Brard qui m'a fait un merveilleux travail sur la maquette des albums, et je suis très content du travail qu'a fait MIF, mon éditeur russe, pour reprendre les maquettes et les adapter en russe. Для того, чтобы хорошо продумать именно макет обложки, я тоже обратился к специалистам, к профессионалам. Они все указаны там, кстати говоря, на страничке благодарностей. И я должен сказать, что я очень доволен тем, как провело работу по изданию издательства «Миф», и качество издания потрясающее. Мне очень понравилось, как именно вот все передано четко, именно те идеи, которые мы с моими помощниками реализовали. Alors, ça c'est moi à l'imprimerie. Je vais toujours à surveiller l'impression de tous mes albums. C'est toujours très intéressant, et puis on peut vraiment régler finement les couleurs. Alors je veux dire que je ne fais pas ça sur toutes les éditions étrangères, mais malgré tout l'édition russe est très bien imprimée. А это я в типографии, в процессе уже печатания альбома. Я всегда стараюсь контролировать процесс печати, потому что возможны потери цвета, возможны какие-то цветовые ошибки. Это очень тонкий момент, его лучше всегда проследить. С иностранными издательствами, изданиями на иностранных языках такого, конечно, сделать нельзя, но я, опять-таки, тоже чрезвычайно доволен тем, как сделано русское издание, и с точки зрения цветопередачи тоже. Et voilà, donc écoutez, j'étais ravi de pouvoir vous présenter tout ça. Si vous avez d'autres questions, n'hésitez pas. Et puis moi, je voudrais effectivement savoir s'il y a des peintres parmi vous, des gens qui travaillent l'aquarelle. Ну вот, наверное, на этом все. Поэтому, если у вас есть какие-то вопросы, задавайте. И мне еще было бы интересно узнать, есть ли среди вас профессионалы, художники или люди, которые работают с акварелью. Ah bah voilà, formidable. Прекрасно, здорово.
Ben voilà, je vous remercie. N'hésitez pas à venir voir pour discuter si vous voulez. Et puis, j'espère que vous aurez l'occasion de voir les livres. Et moi, je vais aller voir l'exposition ici pendant quelques temps. C'est très intéressant pour moi de découvrir les artistes de Russie et d'ailleurs. Ну что ж, на этом я вас благодарю за внимание. Я сейчас думаю на этом прерваться. Хочу посмотреть немножко выставку, она меня заинтересовала. А вы за это время, наверное, успеете посмотреть книги, кому это интересно. Если кто-то хочет спросить меня что-то лично, я готов ответить с большим удовольствием. Спасибо. Would like to